Друзі, всім привіт! Вітаю на YouTube-каналі Українців в Канаді. Сьогодні у нас особливий випуск. Ми поговоримо з Глібом, емігрантом з Харкова, який вже громадянин Сполучених Штатів Америки та займається девелопментом житлової нерухомості у Флориді. Гліб поділиться своїм досвідом життя у Сполучених Штатах. Ми порівняємо умови життя. В Канаді та США поговоримо про адаптацію, роботу, медицину, політику, а також про його бізнес у сфері нерухомості. А ви не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і написати в коментарях, яка тема вас зацікавила найбільше. А тепер давайте розпочнемо. Гліб, привіт, розкажи трохи про себе, коли ти приїхав до США, звід, скільки тобі років, звідки ти родом. Хоча я вже сказав, звідки ти родом, але можеш також розповісти. Чим зараз займаєшся. И чему ты брал самый США для эмиграции? И когда это было? Тарас, привет. Я, если можно, я буду говорить по-русски, потому что а, давно эмигрировал в США. Тогда, когда я уезжал из Украины, я сам Харьковчанин, у нас русскоговорящий город, и поэтому так это и осталось на сегодняшний день, в, конкретно у меня. Уехал я в 19 лет, сейчас мне 38. Поэтому, добрую половину жизни я прожил в США, там и формировался. Вот. Как это произошло? Я был на втором студентом второго курса института. И появилась тогда программа, буквально это она может длилась, второй или третий год всего в Украине, она только появлялась, зарождалась программа Work and Travel USA. Когда студенты имели возможность поехать на лето, попутешествовать по Америке и поработать. Ось вот по такої програмі я уїхав і рішив залишитися. І вот, отуди почалася моя довга американська історія. ну круто, тому що для мене в ті часи це було щось нереальне. Я про США знав тільки з фільму там, Один вдома. Це була як казка, якась до якої неможливо доторкнутися у ті часи. Як ти на це зважився? І, ну, в двох словах, там, що тобі це коштувало по грошам, по, по часу. На самом деле решиться на это было очень просто, потому что в 19 лет терять особо нечего. Вот. Поэтому я легко решился. Для меня это все было каким-то сказочным путешествием, ни больше, ни меньше. Это сейчас мы уже взвешиваем все, мы включаем какие-то риск-менеджменты, мы смотрим YouTube, мы гуглим все. Тогда этого всего не было. Я хочу напомнить для молодых зрителей канала, что э, в то время не было телефонов э, вот этой связи с камерами, не было WhatsApp и прочего, поэтому, в общем, мало что можно было узнать, кроме как поехать и самому посмотреть. же была программа Work and Travel, она по ней ты должен был повернутись назад, а ты остался. Так, Была да. такая опция, что можно завершить? Нет, опции, опции такой не было. Я просто принял решение, что остаюсь и буду, буду пробовать путь эмигранта. Вот. Остался я нелегально. Mm -hmm. То есть виза закончилась. Единственное, что я легализовал, я не потерял полностью легальный статус, я поступил в университет mm -hmm. и получил уже визу студента которая мне позволяла немножко работать там какие-то ограниченные часы недели, uh -huh. и учиться пока ты учишься ты можешь работать uh -huh. ну дальше путь развивался самыми неожиданными э, вариантами но uh -huh. это было позже то есть у тебя была английская которой выстояла чтобы поступить до университета. Э, и... да я сдал тойфу и на основе этого я поступил в университет. Английский у меня был. Единственное, что я действительно неплохо знал английский с точки зрения читать, писать, но американцы меня очень плохо понимали из-за моего акцента, и я очень плохо понимал американцев. Я подчеркиваю не англичан, а именно американцев. Это разные, разные акценты, очень разные. Окрім акценту еще вообще было наискладнейшим у первых месяцев после приезда я бы сказал, даже не первые месяцы, я бы сказал, э, первые 2-3 года, э, это безумная ностальгия. Это понимание, что я не могу вернуться, чтобы не потерять возможность вернуться обратно в США. Так как я все равно наружу э, визовый режим, если бы я вернулся в Украину, я бы не смог обратно поехать в США уже вообще. Mm. Поэтому ностальгия, тот факт, что я не видел родных и близких, не видел вообще даже по камере. Да, чуть позже уже появился скайп с камерами. Mm -hmm. Вот. И мы ее И звонки с э, gas stations. Ты покупал такую карточку, стирал штрих-код, и там 5 долларов карточка стала мексиканская. И вот так стоял на заправке, говорил. Сейчас этих аппаратов уже даже нет. Чи был в тебе культурный шок, когда ты потрапил до США? Да. Э если это так можно назвать, да, наверное, был культурный шок, так как, так как страна совершенно другая, Америка, до 19 лет у меня мало было возможности путешествовать, я был буквально в двух-трех странах в Европе, и все, весь мой опыт был о знании, что такое за рубеж. США совершенно, совершенно другая страна, и все было, ну, все было по новой. Я бы даже не сказал, что это культурный шок, я бы просто сказал, что я попал в совершенно другую вселенную, в которой почти все приходилось учить заново. И через сколько ты начал заниматься бизнесом? Ты сразу начал заниматься бизнесом? Нет, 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 нет. Бизнесом у меня так интересно сложилось в жизни, что работал я около восьми месяцев, вот первых восьми месяцев, а потом я начал заниматься бизнесом. Мой первый бизнес был автомобили, продажа автомобилей. И я купил свою первую машину, поддержанную. Я ее продал. Потом я купил две, продал, три продал. И потом мы соединились с моим будущим партнером. И мы открыли маленький карлат, Юст Карлат, который, в общем, по продаже автомобилей, которые мы покупали с аукционов, э, чинили их и продавали. Впоследствии он разросся в достаточно классный карлат. Вот, это был мой первый бизнес которыми я занимался первые шесть лет в США. складно было начать этот бизнес там, с боку государства? То есть как легко было зарегистрироваться, сплачивать податки и вообще э, выстроить этот бизнес? С точки зрения государства нет, это было не сложно, потому что Америка это про бизнес. То есть Америка это только про бизнес, есть буквально 2-3 профессии, которые хорошо обеспечивают в США, а в остальном это бизнес или сфера обслуживающего бизнеса. Иными словами, открыть компанию, платить налоги и все связанное с администрированием, это не сложно в США. А, а сам бизнес сделать так, чтобы он был прибыльным и в первые два года жизни не умер, это, конечно, это сложно. Да, было очень сложно вести непосредственно сам бизнес, начинать его, сделать так, чтобы он не обанкротился и, собственно говоря, рос первые три года чисто с точки зрения математики, если прийти в университет и сказать, посоветоваться с профессором экономики, сказать вот формулу, просто рассчитайте там риск менеджмент, он бы сказал, ну банкротство 99%. Вот примерно так это было первых два года. Но других вариантов пробовать не было. Нельзя было дождаться этого миллиона долларов, а потом сказать, ну вот теперь не будет банкротства, теперь я начинаю. Так не работает. Вот, поэтому пришлось рисковать сильно ну сбоку державы то не было никаких там перевірок, там тысячу звете подать. Mm -hmm. были проверки но это это я еще раз повторяю америка она классная страна она про бизнес и здесь не создают э, условия в которых тебе сложно вести они могут прийти например у меня был момент с НДС, когда я собирал НДС после продажи машин. Я неправильно собирал его в связи с разными штатами. В одном такой, в другом в третье. Я немножко запутался. Пришел, в общем, работник налоговой, неделю все проверял, документацию, уже много было продаж. Это не в первые два года. И, кстати, первые два года вообще тебя никто не трогает, потому что тебе дает время, что ты окреп это тоже большой плюс. Вот. И они, наоборот, тебе помогают, они находят твои ошибки, они не стремятся тебе выдать штраф. Угу. Их задача сделать так, чтобы ты просто эти ошибки не повторял. Если они видят, что ты идешь им навстречу, что ты искренне хочешь делать все по правилам, всегда пойдут, всегда можно договориться. Ну, в принципе, так и в Канаде тоже, да, мне это подобается. Скажи, зараз ты уже занимаешься нерухомостью, что конкретно ты работаешь Можешь пояснить. Да, я занимаюсь с 2015 года. Начал я немножко раньше, но уже непосредственно продал я автомобильный бизнес и начал всерьез заниматься недвижимостью, девелопментом в 2015 году. Я занимаюсь э, девелопментом жилой недвижимости. Что это значит? Это значит, что я покупаю земли, делаю проекты э, с архитекторами, строю дома и их продаю. Mm -hmm. Чья опыт на среди украинской диаспоры? Я ни, никогда не поддерживал контакты с украинской диаспорой. Mm -hmm. Даже больше того, хочу сказать, что первое, что я выучил в первые там, годы, живя в США, что это личный мой опыт, подчеркиваю, что наши, наши не особо помогают. Всю мою жизнь в США мне помогали американцы. А так как начинал я с самого нуля мне встречалось очень много достойных американцев, которые с радостью мне помогали, без каких-либо желаний что-то получить взамен. Супер, схожая ситуация и у нас тут в Канаде. Скажи, одна из наибольших страшилок про США – это медицина. Что ты можешь сказать про медицину США? Насколько она доступна, недоступна, дорога, недорога? Абсолютно Абсолютно согласен, что это имеет основание называться страшилкой, потому что цены на медицину космические. С другой стороны, есть страхование, и оно обязательно. И плати, плати за страховку, и твоя страховка будет все покрывать. А кто-то может сказать: а моя страховка не все покрывает. Ну, значит, у тебя просто недорогая страховка. Покупай себе хорошую дорогую страховку, и она будет покрывать все. Но Слева. хорошая, дорогая страховка, она. Очень дорогая, uh -huh. вот. И это практически может доходить как два платежа за машину ежемесячно. Хорошая страховка. Um... Иными словами, если ты можешь себе позволить хорошую страховку, а медицине тебе волноваться не надо. Сколько это в, в грошовом эквиваленте, потому что не все разумеете, я в том числе. Все будет зависеть от возраста, от возраста. Плюс вот. мин, от штата. Ну, ну не знаю, но ну, долларов 600-700 в месяц. Місяць. Це страховка, яка все покриває. Що значить все покриває? Стоматологію, в тому числі? Ні, стоматологія буде віддільна. Все окрім стоматології зору, там, да, в принципі, так. да, зор і стоматологія кажеться, да. зор і стоматологія не відділені. Якщо ти звертаєшся до лікаря, чи довго тобі чекати, чи одразу тебе приймають, тобто якщо у тебе є страховка? Uh... Скажу так, что везде надо э, разбираться, налаживать контакты, разбираться, понимать, в какую клинику ты обращаешься. Действительно, если ты ничего не понимаешь и не хочешь ни в чем разбираться, то таких случаев сплошь и рядом, когда ты обращаешься в клинику, например, у тебя тревожит что-то там, я не знаю, на коже, какое-то образование. Ты mm -hmm. хочешь попасть в больницу. У меня, я просто на себя вспоминаю, когда-то у меня была такая ситуация, я хотел попасть. И мне сказали, через три месяца запись дерматолога. Uh -huh. Я говорю, так через три месяца уже может быть поздно, но мало ли, может, у меня там рак кожи. Uh -huh. Они говорят, ну вот через три месяца и все. Вот такая ситуация. Я, я, не пришел к ним через три месяца, почему я говорю, что я так и не попал. Туда. Uh -huh. Все само прошло. Но, с другой стороны, безусловно, если заниматься этим вопросом, то те мои друзья, которые пользуются медицинскими услугами, все попадают к врачам. И ни у кого я еще не слышал, из моих близких друзей, которые живут здесь столько же, сколько я. Вот никто мне не жаловался здесь на медицину. А как, как правило, жалуются те, кто просто еще ни в чем не разобрался. Они, как правило, жалуются на все. Но Это, сам, это первые два года хочется жаловаться на все, потому что ты ничего не понимаешь. Это просто mm -hmm. немножко, можно так сказать, капризничаешь. Скажи, друга страшилка це безпека в школах. Як ти оцінюєш рівень безпеки в школах в США, тому що саме в США трапляються ці випадки, да? коли дитина приходить там зі зброєю і може розстріляти, на жаль, інших дітей та вчителей. Чому не да, бачиш? Чи є, так. Чи зараз ця проблема ще існує, чи вона якось вирішується? Проблема така є. Но ее и не может не быть по двум причинам. Причина номер один. США огромная страна. Порой люди, когда обсуждают подобные явления, они не учитывают масштаб страны и количество населения. Здесь около 350 миллионов человек. То есть, если статистически посмотреть на количество данных случаев в пропорции с населением, то это не такая вопиющая проблема, как из нее медиа раздувают. Это очень важно понимать. И второй момент, здесь я не рассматриваю это как проблему, в разрезе проблем, но тем не менее, здесь разрешено оружие. Вот. Поэтому такие случаи происходят, безусловно, у меня у самого двое сыновей, они учатся в школе, но опять же, это как со страховкой. Если выбирать нормальный район, безопасный, нормальную школу, то в таких случаях, ну, ты понятно, что... Все, все що угодно може бути, але статистически це это, это все одно, що молния попаде в человека. Це як я говорян. Mm -hmm. Скажи, ну в США відкрила для українців програму U4U по якій можна потрапити до Сполучених Штатів. Як ти вважаєш стосовно легалізації, знаєш, в США, якщо порівняти з Канадою, то в Канаді. Відносно легше легалізуватися, отримати громадянство, там видна, е, життя. як у Штатах, як ти вважаєш, зможуть люди легалізуватися, які туди, туди вже потрапили? Ну, наприклад, українці по UFO. Я вважаю, во-первых, ніхто не знає, какое буде продовження цієї програми. У неї ще нет юридично прописаного продовження. Но... Я считаю, что это феноменальная помощь украинцам, потому что я, когда приезжал, у нас, конечно, такого не было. То есть все ты становишься нелегалом, потому что это твой путь, а потом ты уже начинаешь находить пути и способы. У тебя нет ни страховки, потому что по ЮФАЮ дают страховку медицинскую. У тебя нету каких-то там помощи государства, тоже по ЮФАЮ дают. Ну там масса всего. И самое главное, у тебя нет разрешения на работу украинцам дают, в принципе, сейчас по этой программе, давали как, как минимум, больше, чем получает американец. Вот тебе страховка, вот тебе разрешение на работу, вот тебе там серии 200-300 долларов в месяц. Ну, это более чем достаточно, на самом деле. Ну, потому что многие ну, здесь просто мечтают иметь разрешение на работу и все. И больше нам ничего не надо. Это раз. И второй момент, если возможность легализоваться, я точно могу сказать, что никто никого выгонять не будет. Те, кто сюда уже приехали, может быть, новых прекратят принимать. Но выгонять тех, кто сюда приехал, конечно же, не будет. Скорее всего, надо будет нанимать лоера и идти каким-то путем там, легализации. Вот я здесь уже прожил по ЕФАЮ два года, у меня есть работа, бла-бла-бла. И тебе дадут какой-то сценарий юридически оправданный, по которому ты сможешь идти на грин-карту. Mm -hmm. Что касается иммиграции, как ты считаешь, как выборы Трампа могут повлиять на иммиграционную политику США? Я знаю, что ты поддерживал Трампа, я гражданин США. Да? Я следую за тобой в соцсетях. До речи ссылки на Инстаграм либо я оставлю в описании под этим видео. Скажи, как Трамп может повлиять на иммиграцию сейчас и на украинцев? Ну, опять же, тех, кто уже здесь легально находятся. Нет проблем. Те, кто начинают только свои какие-то процессы юридические, будут, конечно, сложнее. Будет сложнее легализоваться, и те, кто пытается попасть через границу нелегально, как часто, например, я сталкивался с россиянами здесь, которые через Мексику, вот сейчас в текущее время переходят, да, переходили, подчеркиваю, не переходят. Mm -hmm. Переходили границу через Мексику, получали там э, документы беженцев, ну, по тем или иным причинам, Например, их там преследует там, не знаю, российское правительство mm -hmm. или все что. И, как, и таким образом они здесь через суд легализовывались как беженцы. Вот эта программа закончилась. В mm -hmm. тот же день, в день его инаугурации, 20 числа, границы закрыты на замок. Вот. сейчас происходят рейды по всей стране, и тех, кто перешел нелегально, будут многих очень депортировать. Mm -hmm. Но я не знаю, был ли такой у тебя вопрос или нет. Но мне и самому не нравилось. Я сам иммигрант, я прошел все круги до да, легализации. Но мне не очень нравится, когда границы открыты и сотнями тысяч ежемесячно сюда приходят люди, и мы не можем даже промониторить, кто сюда приходит. И Трамп действительно говорит адекватные вещи. Это могут быть наркоторговцы, это может быть human trafficking какие-то, работорговцы. -рабо да? это, это, это может быть убийцы это, это может быть кто угодно. Человек, бегущий от закона из Мексики, не только из Мексики, вообще из всей Южной Америки. Открыты были. Вот. Поэтому мне это не нравилось. Ну это да. очень опасно. Если едешь Европы, так уж, если из России приходят, то. Хто там може приходити, я, я згоден з тобою, тому що в Канаді також це така мультинаціональна країна, але тут е, інтелігенція, знаєш, тому що люди освічені, досвідчені, люди пройшли 10 тисяч контролів, при, при, як сюди приїхати, люди з грошима. Тобто, а якщо так йдуть камунілені, як кажуть, то да, то я згоден. А что ты думаешь про слова Трампа, что Канада — это новый штат США? Ты слышал про это? Чув, да, да. Я почему улыбнулся? Потому что, несмотря на то, что я уже второй срок голосую за Трампа, а, ну, дело все в том, что я в целом республиканец по своей сути. Еще, как я, как я написал в одном из своих постов в Инстаграме, республиканец еще до того, как я узнал, что не существует. Да, ну, вот. есть трамписты, да, есть республиканцы. Безусловно, мне кажется, это одна из таких шоу-шоу заявлений Трампа, может быть для того, чтобы привлечь внимание, может быть действительно существуют какие-то более глубокие мотивы. Но безусловно, я как украинец в первую очередь безусловно за независимость каждой из стран и любые нападки или угрозы в плане там, присоединения или, или подобных там подобных инсинуаций, это я против этого. Петрима, ну я так ожидаю, что Трамп в этом плане он популист, поэтому он так бросает слова на ветер. А как ты думаешь, может Трамп сыграть роль у завершении войны на в Украине зараз? Потому что он обещал, что он ее завершит. За два или за три дня. А, у меня есть своя версия. но ну, для этого надо немножко два шага назад сделать. Я в целом считаю, что, несмотря на то, что я и американец в том числе, я в целом считаю, что Америка сыграла... Основополагающую роль. В изначально в начале войны, в, начи... в изначальном начинании этой войны, в том, что она вообще произошла. Вот, я имею в виду войну э, Украины с Россией. Поэтому э, демократы должны были сделать э, в Европе кризис. Они добились своего, влили колоссальное количество денег, обрушили гособлигации акции крупнейших корпораций, выкупили их. И, собственно говоря, с точки зрения внешней экономической политики, Америка добилась своих целей. Это то, как я вижу. Сейчас э, пришли ко власти республиканцы. Республиканцы, они про внутреннюю политику. То есть давайте строить бизнес внутри страны и сконцентрируемся на улучшении непосредственно того, что у нас внутри страны происходит. Поэтому, отвечая на твой вопрос, я предполагаю, что с приходом Трампа и республиканцев, потому что они сейчас в большинстве, Деньги перестанут отправлять на войну. А если деньги перестанут отправлять на войну, <coughs> то и война закончится. Как бы это странно ни звучало. То есть, казалось бы, да, нам перестанут украинцам отправлять деньги, чтобы мы защищались, соответственно, нас захватят. Нет, я действительно глубоко убежден, что в течение ближайшего времени, там, можно так сказать, там, до конца лета этого года, 2025, -го, война будет завершена. Не факт, что она будет завершена на устраивающих всех, всех сторон условиях, да? но устраивающих уже быть не может. Уже было нанесено такое количество ущерба, которое никто не сможет обернуть назад. Но деньги перестанут отправлять, и война закончится. И ты считаешь, что война закончится не победой России, а просто закончится так, как она сейчас Проплывет про, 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 про победивших здесь вообще речи быть не может. Это, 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 это не та война, там, где вообще могут быть победившие, здесь все проигравшие. Кроме, к сожалению, опять же, как бы это ни звучало, кроме США. США, да, США победители, они добились своих целей. Вот. Перемоги России, конечно же, не будет. О чем мы говорим. Она себя записала в историю как Страна на сьогоднішній день недостойна називатися цивілізованою і бути в списку ведущих стран того світу. Однозначно окей. б ти побажав зараз іммігрантам, які из-за опинилися в Канаді чи Сполучених Штатах, і проживають своє нове життя. Как уже бывалый эмигрант, как як людина, которая достигла успеха в качестве эмигранта, пожелай что-то нам, как себя поводити правильно. Не хочется ничего выдумывать, хочется сказать от чистого сердца. На самом деле моменты, когда надо использовать все свои ресурсы, это самые продуктивные моменты в жизни. А в таком положении, когда многие начинают жизнь заново, это значит, что у всех есть шанс активировать, активизировать все свои ресурсы внутренние, начать учиться, потому что жизнь – это про учебу, про развитие. Начать учиться, начать развиваться. Желаю только успехов и ни в коем случае не сравнивать, вот как было и как есть. И не искать зону комфорта, а пытаться ее создать. Да, была зона комфорта. Вот сейчас надо то же самое, новую зону комфорта создать. Не надо оборачиваться назад и не надо тратить время на сравнение. Это достойные страны, и в них однозначно можно развиваться. И в конце концов, где как ни в США, я предполагаю, что и в Канаде в том числе, мечты не становятся реальностью. По крайней мере, материальная мечта. Так, я уважаю, что эту ситуацию потребно... Нужно... Прийняти як можливість побудувати нове життя просто в іншій країні. Так. Да, да. Ну, скажи таке запитання, що б ти сказав Путіну, якщо була така можливість, наодинці з ним залишитися? Я би не захотів з ним розмовляти. Просто повернувся і пішов би. Я би просто подивився на нього і представив би, що. <кх artif noise> Це був почти останній раз, коли ми його всі можемо увидеть. Ну окей, на, цьому, на цій ноті ми будемо завершувати наше інтерв'ю. Дякую, Глібе, за цікавий змістовий діалог. Я впевнений, що нашим глядачам було дуже корисно почути твій досвід і думки. Друзі, якщо у вас залишилися запитання до Гліба, обов'язково пишіть їх у коментарях або переходьте за посиланням на інстаграм Гліба, якщо ви хочете купити нерухомість у Флориді. Цей, ця людина вам допоможе у цьому. Також не забувайте підписатися на канал та поставити подаву, і написати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Всім дякую за перегляд, всім пока.